Александр Сергеевич Пушкин. Сказка о попе и о работнике его Балде. Читает Александр Водяной. Жил-был поп, толоконный лоб. Пошел поп по базару посмотреть кое-какого товару. Навстречу ему балда идет, сам не зная куда. Что, батька-то, к рану поднялся? Чего ты взыскался? Поп ему в ответ: не нужен мне работник, повар, конюх и плотник. А где найти мне такого служителя не слишком дорогого? Балда говорит: буду служить тебе славно, усердно и очень исправно. В год за 3 щелка тебе по лбу. Есть же мне давай вареную по лбу. Призадумался поп, стал себе почесывать лоб. Щелк-щелку ветерось, да понадеялся он на русский авось. Поп говорит балде: ладно, не будет нам обоим накладно. Поживи-ка на моем подворье, окажи свое усердие и проворье. Живет балда в поповом доме, спит на соломе, ест за 4, работает за 7. Досветло все у него пляшет, лошадь запряжет, полосу вспашет, печь затопит, все заготовит, закупит, яичко испечет, да самое облупит. Попадья балдой не нахвалится, попов на балде лишь и печалится. Попенок зовет его дядей, кашу заварит, нянчится с дитятей. Только поп один балду не любит, никогда его не приголубит. Расплате думает частенько. Время идет, и срок уже близенько. Поп не ест, не пьет, ночи не спит. Лоб у него заранее трещит. Вот он попадье признается: так и так, что делать остается? Ум у бабы догадлив, на всякие хитрости повадлив. Попадья говорит: знаю средство, как удалить от нас такое бедство. Закажи балде службу, чтоб стало ему не в мочь, а требую, чтоб он ее исполнил точь в точь. Тем ты и лоб от расправы избавишь, и балду-то без расплаты отправишь. Стало на сердце попа веселее. Начал он глядеть на балду посмелее. Вот он кричит: поди-ка сюда, верный мой работник балда. Слушай, платить обязались черти мне оброк по самой моей смерти. Лучше бы не надобно дохода. Да есть на них недоимка за 3 года. Как наешься ты своей полбы, собери-ка чертей оброк мне полный. Балда с попом понапрасну не споря, пошел, сел у берега моря. Там он стал веревку крутить, да конец ее в море мочить. Вот из моря вылез старый бес. Зачем ты, балда, к нам залез? Да вот веревкой хочу море морщить, да вас, проклятое племя, корчить. Беса старого взяла тут унылость. Скажи, за что?
такая немилость? Как за что? Вы не платите оброка, не помните положенного срока. Вот уже будет нам потеха. Вам, собакам, великая помеха. Балдушка, погоди ты морщить море. Оброк сполна ты получишь вскоре. Погоди, вышлю к тебе внука. Балда мыслит, этого провести не штука. Вынырнул подосланный песенок. Замяукал он, как голодный котенок. Здравствуй, балда, мужичок. Какой тебе надобен оброк? Об оброке век мы не слыхали. Не было чертям такой печали. Хе-хе, ну так и быть. Возьми, дес уговору, с общего нашего приговору. Чтобы впредь не было никому горя, кто скорее из нас обежит около моря, тот и бери себе полный оброк. А между тем там приготовят мешок. Засмеялся балда лукавый. Что это ты выдумал, право? Где тебе тягаться со мною? Со мною, самим балдою. Эко послали супостата. Подожди-ка моего меньшого брата. Пошел балда в ближний лесок, поймал двух зайков, дал мешок. К морю опять он приходит, у моря бесенка находит. Держит балда за уши одного зайку, попляшит-ка ты под нашу балалайку. Ты, бесенок, еще молоденек, со мной тягаться слабенек. Обгони сперва моего брата. Раз, два, три, догоняй-ка. Пустились бесенок и зайка. Бесенок по берегу морскому, а зайка в лесок да до дому. Вот море кругом обижавший, высунув язык, мордку поднявший, прибежал бесенок, задыхаясь, весь мокрешенек, лапкой утираясь, мысля, дело с балдой усладит. А балда братца гладит. Приговаривая, братец мой любимый, устал, бедняжка, отдохни, родимый. Бесенок оторопел, хвостик поджал, совсем присмирел. На братца поглядывает боком. Погоди, говорит, схожу за оброком. Пошел к деду, говорит, беда, обогнал меня меньшой балда. Старый бес стал тут думать думу. А балда наделал такого шуму, что все море смутилось и волнами так и расходилось. Вылез бесенок. Полно, мужичок, вышлем тебе весь оброк. Только слушай, видишь ты палку эту? Выбери себе любую мету. Кто далее палку бросит, тот пускай и оброк уносит. Что ж, боишься вывихнуть ручки? Чего ты ждешь? Да жду вон этой точки. Зашвырну туда твою палку, да и начну с вами чертями свалку. Испугался бесенок, да к деду рассказывать про балдову победу. А балда над морем опять шумит, да чертям веревкой грозит. Вылез опять бесенок. Что ты хлопочешь? Будет тебе оброк, коли захочешь. Нет, говорит балда, теперь моя череда. Условия сам назначу. Задам тебе, вражонок, задачу. Посмотрим, какова у тебя сила. Видишь, там сивая кобыла. Кобылу подымит-ка ты, да снеси ее полверсты. Снесешь кобылу,
оброк уж твой. Не снесешь кобылы, ан будет он мой. Бедненький бес под кобылу подлез, понатужился, понапружился, приподнял кобылу, два шага шагнул, на третьем упал, ножки протянул. А балда ему: глупый ты бес, куда ж ты за нами полез? И руками-то снести не смог, а я, смотри, снесу промеж ног. Сел балда на кобылу верхом, да версту проскакал так, что пыль столбом. Испугался бесенок и к деду пошел рассказывать про такую победу. Черти стали в кружок, делать нечего, собрали полный оброк, да на балду взвалили мешок. Идет балда, покрякивает, а поп, завидя балду, вскакивает. За попадью прячется, со страху корячится. Балда его тут отыскал, отдал оброк, платы требовать стал. Бедный поп подставил лоб. С первого щелка прыгнул поп до потолка. Со второго щелка лишился поп языка. А с третьего щелка вышибло ум у старика. А балда приговаривал сукоризный: не гонялся бы ты, поп, за дешевизной.